Юлечка в меня больше поверила, чем я. Сомневалась. После 50, какое там замужество. А он приезжает, на пороге стоит и говорит: или ты выходишь за меня замуж, или я от тебя уезжаю. Это после 50, это ж не 30 и даже не 40. Здравствуйте всем, дорогие девушки, дорогие слушательницы. Я хотела вам представить Антонину. Я не знаю, Тонь, какая у тебя сейчас уже фамилия? У меня сейчас фамилия Андрош. Андрош. И Тонечка хотела бы вот поделиться тем, как она пришла к своему женскому счастью. И, наверное, такой вот первый традиционный вопрос, Тонь, а как вообще вот получилось так, что ты где-то обо мне услышала, узнала и вообще, ну, как-то вот смогла прийти? Вначале казалось, что это все было случайно. Просто пришлось много лет назад пережить горе. После смерти моего успешного мужа от меня как-то вокруг оказалась пустота. Отвернулись друзья, коллеги, подруги. На работе меня отправили на пенсию. Родственникам как бы я стала немножко в тягость. И как-то вечером уже не могла уснуть, и случайно в сентябре, где-то в 2013 году, услышала Юлю. Ну, у Юли мне почему понравилось, она была вначале по предназначению. Как раз то, чего мне не хватало, и которое надо было, в общем-то, на тот день. Ну, и так переплеталось у нее с замужеством. Но я для себя, как и многие женщины в моем возрасте, решили, что замуж это не для меня, что два раза счастья не бывает. У меня первый муж был очень успешный, мы с ним прожили 30 лет, у нас было все, и ребенок классный, и работа, и достаток, и любовь, и взаимоотношения. Ну, знаете, найти успешного мужчину сложно. Но когда ты его теряешь, прожив 30 лет, это, вы знаете, для меня была это очень большущая трагедия. Ну и послушала Юлю, и ее взгляды совпадали с моими взглядами. Ее отношение к жизни, было мне понятно и созвучно. И я видела других женщин, которые тоже тогда предлагали свои услуги как бы по замужеству. Ну, там было как выйти замуж за иностранца, как выйти замуж за миллионера. Но дело в том, что эти женщины очень были неубедительные, какие-то вялые. И как-то они вроде были и замужем, но я понимала и чувствовала, что это они случайно, что у них вот нет такой системы, нет вот что-то понятия, что лучше, что хуже. Так взгляды на жизнь их, ну скажем, они были и неплохие, но они не совпадали с ними. Это было не то, что мне надо было, а именно вот то, что у вас переплетается не просто вот ухватить мужика и подавить его, а именно здесь у вас мораль высокая, вот это мне очень как бы созвучно с моими взглядами. Мне было приятно, что вот Юлечка в меня больше поверила, чем я. Я еще очень долго, я даже была у нее на курсе, я сомневалась, надо, не надо, господи, после 50, ну как мы здесь живем? Так и живем, что, боже, после 50 какое там замужество. Было приятно, что Юля в меня поверила, я уже решила, дай-ка я попробую. Сначала вышла, как она рассказала, подготовилась и вышла на сайты. Как я эти сайты выбирала, как я эти мужчин выбирала, какие я первые эти письма, какое это все. И вы знаете, просто даже не обращалась, вначале я не обращалась к Юле, потому что оно настолько работало. И такие эффекты были, что просто, я знаю, что это немного, но если я утром открываю компьютер, у меня 95 писем на английском языке. Понимаете, ко мне девочка-учительница по английскому приходит, она должна была там 1,5 часа со мной заниматься, мы сидим 2-3 часа в компьютере, переводим эти письма. И английский вот так вот поднимается. И я поняла, и я увидела то, ради чего стоит работать над собой и учить английский. Сейчас я каждый день хожу на немецкий, потому что у меня немец. Это после 50, это ж не 30 и даже не 40. Вы меня достали из этой депрессии, значит, 10 лет у меня муж как умер, он в 6-м году умер, а вот я в 16-м вышла замуж. Еще хочу сказать о своем муже, значит, мой вот этот второй муж,
Ну, наверное, надо было мне просто прийти к Юле и вот так поработать. У меня второй муж очень похож на моего первого мужа. Понимаете, вот я опять окунулась в эту любовь, в эту заботу. У меня муж намного моложе, намного успешнее, намного обеспеченнее. И я его так люблю, что у меня первое было: замуж мне не надо, и лишь бы не упасть с головой, как Юля говорит, в эту любовь. И думаю, будут отношения, пока будут. Ну, будут, и хорошо. А он, я Юле рассказывала, он приезжает, на пороге стоит и говорит: или ты выходишь за меня замуж, или я от тебя уезжаю. Я от радости. У меня аж дух заперла. Я говорю: подожди, а где ж кольцо? А может быть, ты с дороги поешь? Он стоит с чемоданом в дверях, не раздевается. Ты готова за меня выйти замуж или нет? А я настолько увлеклась вот этими фишками, что не показывать, что замуж, не показывать, что там мне надо от него деньги, что мне надо от него, ну, страна или что-то. Ну, вот эти все моменты мы очень хорошо с Юлей прорабатывали. Мне кажется, что это как бы одна из главных фишек была, которая так сработала, потому что, ну действительно, мужчина классный. Главное, что в этих фишках как бы вплетено мое женское достоинство. И я об этом не знала, я бы, наверное, сама так не поступила. Но то, что вы посоветовали, оно как бы откликнулось у меня внутри, и как бы поэтому оно имело успех.